В Киеве состоялась акция в поддержку Ильми Умерова. Над аллеей Героев Небесной Сотни появился баннер, который будет напоминать прохожим о человеке, который остался верен своей стране, несмотря на преследование оккупантов. «Остановите убийство Ильми Умерова». Баннер с надписью на английском и фотографией Умерова появился в центре Киева. Активисты прикрепили его к пешеходному мосту над аллеей Героев Небесной Сотни. Так в столице Украины поддержали заместителя председателя Меджлиса, которого в оккупированном Крыму принудительно посадили в психбольницу. Мы планируем, что этот баннер провисит хотя бы минимум неделю. Мы договорились с Киевской городской администрацией, с Киеврекламой, с Благоустроем, что этот баннер не будут трогать. Поэтому любой человек, который будет проходить по улице Небесной Сотни, захочет почтить память, к примеру, Героев Небесной Сотни, либо просто будет гулять по Майдану, он сможет увидеть и каким-то образом присоединиться, сфотографировавшись таким образом, с каким-то листочком с надписью «Стоп Киллинг Ильми Умеров», «Не убивайте Ильми Умерова», либо там, изменив фотографию в своей социальной сети. Мы хотим, чтобы киевляне и гости столицы увидели, что мы призываем Российскую Федерацию отпустить Ильми Умерова. Мы хотим, чтобы люди присоединялись к нашему призыву, и мы хотим, чтобы об этом узнало больше людей. Ильми Умеров, которого российские власти обвиняют в посягательстве на территориальную целостность Российской Федерации на принудительном обследовании с 18 августа. Там он с гипертонией, сахарным диабетом и болезнью Паркинсона лишен возможности регулярно принимать пищу и лекарства. Это его убивает, рассказывают родственники. То, что в постсоветском пространстве первый раз на нем вот эту психиатрическую карательную медицину применили, мы в шоке. Мы думали, это уже история. Его не сломить. Они зря эту психиатрическую экспертизу сделали. Он вполне здоровый человек. И самое главное, что он дело народа ставит превыше своего личного, превыше всего. Он не плачется, что там ему плохо. Это он все время постоянно говорит. О крымских татар надо говорить. О всех осужденных надо говорить. Мой плакат посвящен тем людям, которые верят российскому телевидению и которые считают, что на самом деле и Ильми Умеров может быть психически неуравновешенный. И я призываю даже властей Крыма провести принудительную экспертизу тем, кто верит российскому телевидению. В Крыму за решеткой 17 политических заключенных. Над одними суды еще идут. Это Ахтем Чийгоз, Али Асанов и Мустафа Дигермеджи. Других уже осудили и перевезли в Россию. Это Олег Сенцов, Александр Кольченко. Украинская сторона рассматривала различные варианты помощи этим людям, сообщил председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Но каждый раз российские власти ставили неприемлемое условие – признать Крым российским. Поэтому, уверен глава Меджлиса, есть только один способ помочь всем политзаключенным – освободить Крым от оккупантов. Я думаю, що Україна має настоювати на тому, що санкції за умови відновлення територіальної цілісності України, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. І тоді, саме за такі умови, тоді вже не буде дискримінації проти громадян України, оскільки ці території повернуться, тоді і звільняться Ильми Умеров, Ахтем Чийгоз, всі інші громадяни України. Акции в поддержку Ильми Умерова прошли во многих европейских городах, а вот в Турции провести ее не смогли из-за чрезвычайного положения, объявленного в этой стране. Роман Спиридонов, Асан Аминов, Заман, АТР.